Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем готовить замечательное вкусное блюдо. Картошку с курицей в кисто-сладком соусе. Приступаем готовить. Сейчас мы будем делать маринад для нашей курицы. Нам понадобится имбирь тертый, десертная ложечка, куркума, приправа чайная ложка горчица острая столовая ложка кетчуп столовая ложка и также Сок яблочно-виноградный. 200 грамм. Соль добавим по вкусу. Пол чайной ложки. Перемешиваем. И заливаем в курицу. Оставляем мариноваться где-то полчаса или час. Подготавливаем овощи. Порезали 4 больших шампиньона. Сейчас будем обжаривать морковку с луком. Обжаривать будем на подсолнечном рафинированном масле. Морковка немного у нас уже обжарилась до коричневого цвета. Загружаем сюда лук. Будем тоже обжаривать до золотистого цвета. Сейчас наши ингредиенты все мы будем выкладывать на противень. Начинаем с картошки. Выкладываем грибы. Морковку с луком, ложим курочку, выкладываем яблоки, сверху кетчупом. Помазываем. Заливаем соусы, в которых у нас мариновалась кучка. Мы добавили два стакана воды, чтобы наши все ингредиенты наполовину покрылись водичкой. Добавили соли и немного сахара в духовку разогретую на 180 градусов приблизительно на час смотрите по своей духовке друзья сегодня мы приготовили замечательно очень вкусное блюдо кому понравился рецепт пишите комментарии ставьте лайки подписывайтесь не забывайте нажимать на колокольчик еще увидимся пока пока!